Под окном широким, под окном высоким вишня белоснежная цветет. Мимо этой вишни, мимо этой хаты парень бравый впервые раз идет. Мимо этой вишни, мимо этой хаты парень бравый впервые раз идет. Простите, я могу присесть? Если хотите. Спасибо. Добрый вечер, сэр. Не хотели ли посмотреть меню? О да, умираю с голоду. Просто умираю. Ну и цены. Принесите мне просто воды. Только воды? Вы же умираете от голода. Я вынужден обуздывать свой аппетит. Ради матери. Матери? Ну, на самом деле, она не мать меня, а бабушка, но она меня вырастила, дала образование. Отец с матерью меня бросили. Как я вам сочувствую. Но зато бабушка у меня удивительная. Она всегда улыбается. И всегда всем довольна. Но в последнее время стала хворать. Лекарства, врачи, сиделки. Дорогое удовольствие, знаете ли. И поскольку капиталов я, увы, не нажил, то в уплату за лечение практически отдаю почти все свои жалования. Ничего не попишешь. Мой святой долг – помогать бабуле. Я помню ее слова. Доброта и благородство дороже любых денег. Гарсон, Что вы делаете? подойдите. Мадам. Принесите господину все, что Я не пожелает. позволю даме платить за меня. Глупости. Сэндвич с ветчиной, двойная порция сосисок, жареный картофель, кукурузные хлопья, бифштекс с кровью, чашечка кофе, 2 пива. Вы будете пиво? 3 пива. Thank you. Ну что это такое? Сердцу нет покоя с вечера до самого утра. Под окном широким, под окном высоким вишня белоснежная цветет. Мимо этой вишни, прямо в эту хату парень бравый свататься идет. Мимо этой вишни, прямо в эту хату парень бравый свататься идет. Наш солист Николай Осадчук